Дорогие друзья, всем привет! Это подкаст Саша и Даша. Это Даша. А это Саша. И сегодня в гостях у нас замечательная девушка Мисс Якутия 2010, генеральный директор сервиса «Под присмотром» и идейный вдохновитель благотворительного проекта «Мамочки в ресурсе» Виолетта Дичковская. Я сказала 2010 Нельзя было. 10 до сих пор, да, в Ты голове? же обещал сказать 2000 и прочерк. 2000 какого-то года. Просто мы уже забыли, потому что это было очень давно. Да, действительно. Да, привет. Привет. Спасибо большое, что пригласили. Да, очень хотелось вообще с тобой пообщаться, потому что я тут немножко ремарку вставлю, что я вот сотрудничаю с проектом «Мамочки в ресурсе», и сколько уже сезонов провожу там мастер-классы по стилю для разных мамочек, и вижу, какая большая работа там. Давайте тогда проделана. с этого и начнем. Может, мне не сведущий расскажете про что это такое за проект? Да, конечно. У нас, может Даша быть, у таких нас еще бессменный эксперт, Да. бессменный стилист для мамочек. После ее мастер-классов девушки выходят и начинают разбирать свой гардероб. Это очень классно. Так, наверное, сначала нужно начать с сервиса «Под присмотром». Да? Скорее. То есть сначала, Потому что это да? все связано. Понятно. А в 2023 году мы запустили проект, сервис по поиску нянь под присмотром. Он работает по типу драйв-ви, то есть мама или папа, неважно, делает заказ, и няни откликаются. У няни есть отзывы, у няни есть рейтинг, то есть самое главное здесь мамочке быть готовой к тому, что к ней домой или куда-нибудь там, да, в другое место придет посторонний человек, хоть и проверенный в нашем сервисе. То есть это такая моральная красная линия, можно сказать, да? Да, я вот ее так и не смогла перейти. Я сервис скачала, но вот этот вот страшновато. Может быть, есть какой-то совет для тех, кому страшновато? Просто попробуйте. Вот и весь совет, на самом деле. Но у тебя должен быть приоритет. Ты должна вот до такой степени, тебе нужно выйти из дома и оставить ребенка или детей, да, с няней, что ты просто пользуешься сервисом. У нас есть мамочки, которые один раз попользовались и потом постоянно пользуются, уже не могут жить без сервиса. Как наркотик. Как наркотик. Свободное время. Сейчас у нас около 25 тысяч клиентов, 2,5 примерно тысячи нянь. Сервис пользуется, в принципе, большой популярностью, мы считаем, в городе Якутске. Также мы пытались, были попытки масштабироваться. Но, понимаете, это сервис про доверие. Здесь нас все знают, мы живем в Якутске, мы сооснователи проекта. Поэтому, конечно же, в другие города было выйти сложно. То есть здесь необходимо находить партнеров на местах. И пока еще задача у нас стоит, как бы не выполнена. Да. Но я думаю, что в скором времени все изменится. Вот. Что касается мамочек в ресурсе, да, вот за 2 года работы проекта мы накопили очень много историй. Как мамы выгорают, как они нервничают, допустим, когда не находят няни, да, очень много личных историй. Понятно, что мы конфиденциально соблюдаем, да, то есть здесь без имен, без фамилий, но тем не менее эти истории все очень похожи. Это про выгорание, про то, что мама забывает про себя, все свое время детям посвящает, и в итоге у нее происходит усталость, выгорание. Все мы вот здесь в студии мамочки, все мы прекрасно это знаем. знакомо. У меня мурашки, естественно, от твоих слов сразу выгорание. Как сложно совмещать, особенно если ты активна социально, особенно если у тебя была работа, особенно если у тебя не было работы тоже, то есть ты вот сидишь в 4 стенах и не знаешь, что делать, да? Кто ты? Тоже теряешь себя, да, вот это вот инстаграмные вот эти вот ролики, конечно, интересные. Вот, и мы накопили эти кейсы и пришли в благотворительный фонд Синецпарк. Тогда еще с командой под присмотром, и нас поддержали. Мы хотели дать многодетным мамам, именно многодетным мамам, да, первый сезон был про многодетных мам, ресурс, да, мы назвали проект «Мамочки в IT», и обучали целый месяц их
новой профессии. Это было СММ и диджитал дизайн. Первые проекты. И в это время, когда они обучаются, за их детьми присматривают няни. Все это бесплатно. То есть за счет благотворительного фонда Синец Парк. Вот. Кроме обучения какой-то, ну, кроме курса, да, вот этого, они получили и как бы курс со стилистом, да, они встретились. Они встречались с экспертами, с успешными женщинами, которые построили бизнес, допустим, да, с центром «Мой бизнес» тоже мы очень много сотрудничаем. Также они занимались йогой, они занимались танцами, то есть под расписание нужно было подстраиваться, и в это же время мы находили нянь для их детей. Вот, первый сезон у нас прошел, и прошел он достаточно хорошо. Мы же не знали, как это будет. Все равно это же как стартап, это гипотеза, то, что это вот хорошо будет, а вдруг не получится, а вдруг мы не найдем. У нас в середине проекта было такое, что, о боже, что мы вообще делаем? Вот такое есть всегда. И при стартапе, и при каком-то проекте, которого не было. Много женщин пришли к вам вот на этот первый сезон? На первый сезон было около... Сейчас не вспомню, но всегда у нас примерно 60 заявок. И как там прям 60 детей с няней или не 60? Нет, нет. Сейчас мы провели 5 сезонов, и общее количество мам 63, примерное количество благополучателей, в том числе и детей, так как мы понимаем, что если мама в ресурсе, это влияет на всю семью, 155 человек. А детей вот во время, с которыми непосредственно за которыми няни приглядывают, когда преследуют няни, очень страшно, когда мамы вот занимаются, ну вот всеми этими приятными делами интересными, сколько там обычно детей? В зависимости, ну обычно как старший, допустим, школьник, ему не требуется няня, там с 2-3 детьми няня спокойно может посидеть. И здесь как бы зависит все от ее опыта. Мы подбираем все индивидуально, какая няня подойдет. Ну, то есть здесь... в смысле, они домой к этим женщинам приезжают, эти няни? А я думала, они приходят с детьми, там какая-то комната, где детский сад такой. У нас была такая идея, но она не реализовалась. Я просто неправильно поняла. Да. То вот настолько круто. То есть они вообще дома остаются? Да. Это очень здорово. То есть, потому что дети же разные бывают. А вот сервис под присмотром, он получается как индрайвер, вот, ну, как я поняла, да? То есть там нужно самим выставлять цену? Все верно. Или там есть какая-то, ну, начальная что-то? Как вот понять? Вот мы сейчас столкнулись с такой проблемой. Мы приехали в Алдан ночью, и вот мы выходим из поезда, и такие, нужно вызывать такси. Открываем индрайвер, и мы не знаем, сколько стоит. Мы поставили 800 рублей, к нам приехали всей семьей. Потому что потом мы узнали, что в среднем цена там рублей 250. Ну и как бы, как вот этот порядок цен, если ты ни разу этого не делала, как вот тебе понять, сколько стоит, ну, сколько ставить? Поэтому это все регулируется в приложении. Вообще средняя выходит оповещение о том, что средняя цена по городу Якутску вот так есть. 350 рублей примерно. Ты можешь поставить меньше, ты можешь поставить больше, в зависимости от адреса, от того, сколько у тебя детей, болеют они, не болеют. Ну, то есть это очень много факторов. Да, и в зависимости, что ты еще хочешь от няни. Да, то есть, конечно. Чтобы она готовила, может быть, ты хочешь, тогда подороже ты ставишь. Ну, потому что, то есть, убралась, потому что даже такое некоторые няни делают. Ну, их как бы можно это написать, няня, если она согласна на это, то есть цена выше, но она как бы может сделать больше. Ты знаешь, потому что ты пользовалась. Я пользовалась. Да, я вот, видишь, как у нас очень прикольно получилось, что я не пользовалась, ты пользовалась, и мы задаем разные вопросы. Ты как опытный, я как человек, который только хочет и пока не знает. У тебя было такое, что ты ставишь цену, а няни откликаются с другими ценами? Да, конечно. Вот. Они из своего опыта и из своего рейтинга даже повышают цену. То есть рынок регулируется. Няня может сказать, я стою 500 рублей в час. Верно. И то есть, и это я про себя думаю, ну, если человек говорит, что он стоит 500 рублей, наверное, что-то она там, ну, то есть... Насколько у нас вообще рай, как прекрасно. Вот у меня подружки, которые живут в Москве, там, конечно, цены на нянь совершенно другого порядка. То есть мы, допустим, вот разговариваем, и она говорит, ну вот нам, чтобы с мужем выйти какое-то кафе, в театр, еще куда-то, мы закладываем плюс вот к этому всему
еще минимум там 1010, по-моему. Ну, короче, там от 5, по-моему, стоит няня за какой-то... Плюс там всякие такси, и вот они в плюс к ресторану закладывают еще 10. Очень выходит накладно, да. Да, действительно. А у нас 500 рублей в час, ну кайф. У нас, получается, большая часть нянь — это студентки педагогические, будущие педагоги, например. медики Медицинские колледжи, очень много тоже нянь. Также у нас много воспитателей, которые подрабатывают в свободное время. Они же там 2 на 2 меняются, поэтому они в свободное время тоже подрабатывают. Вот. И что касается вот нашего проекта, вообще изначально, ну, так как мы пришли как бизнес, естественно, большая часть идеи была в том, что это имиджевая история, что люди узнают о сервисе. Но, благодаря мамочкам в ресурсе. Да. Вы знаете, с каждым сезоном, когда вот они приходят не в ресурсе, и на финале это просто, ну, 2 разные женщины. И когда ты видишь эту трансформацию, а еще когда ты видишь, что у тебя участница пошла учиться, пошла работать, что-то вот начала создавать, и это так ценно. Это действительно, и ты думаешь, да, это то, ради чего мы это все делаем. На самом деле 63 мамы за 2 года. Это хороший потенциал вообще в целом к масштабированию этого проекта, я считаю. Ну да, и это вклад на самом деле в развитие и города, и республики, потому что мы же, то есть эти действия, они даже вложение в человеческий ресурс, По сути. а дальше уже в детей и так далее. И как бы Так, ну вот первый сезон «Мамочки в IT», а вот если их 5 было, может, вспомним, какие были? Давайте, да, вспомним. 2 сезон мы сделали с благотворительным фондом Харысхал. Мы с ними до этого сотрудничали. Наши нянечки обучались, как присматривать за детьми с инвалидностью и ОВЗ. У них там отдельная программа обучения. И есть такие няни тоже. Я вот просто мама ребенка с инвалидностью. Да, конечно. Есть такие няни, которые прошли обучение. Там же очень много разных. Вот у нас, например, диабет. Это очень специфично. И мне вот кажется, что даже если я позову няню, она в жизни не разберется, потому что в плюс к тому, что, ну, это, в принципе, специфика определенного заболевания, их много, у разных детей там разные, да, у кто-то, может, аутисты, там одно, там какие-то проблемы там с передвижением, со слухом, это совсем другое. Как вот обучиться на, это же какое-то огромное поле. Верно. Поэтому Харысхал обучают именно пониманию инвалидности, пониманию. Они не обучают, как вот быть с этим диагнозом, как быть с тем диагнозом. Да? Это все от мамы идет. Вот есть такие правила, вот записано врачом. Вот ты должна соблюдать это. А няня уже должна быть на таком уровне, что она понимает. Потому что многие не понимают. Вот. Не сталкивались, соответственно. Ну, не понимают, к чему это может привести, да, например, какое-то неследование правилам, что-то такое. Вот в таком плане, да, тогда получается? Да. Ну, это вообще полезно. Вот, 2 сезон у нас прошел, получается. Благотворительный фонд Харысхал был организатором проекта, получается, основным, да. Все у нас прошло хорошо. 3 сезон у нас снова был про многодетных мамочек. Получается, мы обучали сейчас графическому дизайну вроде, что-то такое. То есть каждый раз наполнение разное, потому что сезон уникален. Да? Затем у нас снова был для мамочек с детьми с инвалидностью тогда. 5 сезон у нас мы решили попробовать кое-что новое. Мамочки в трудной жизненной ситуации. Это разводы, ну, мамочки после разводов, это мамы-одиночки. Это мамы, которые пережили там, ну, эмоциональное или физическое там, слово, которое нельзя называть, да? Или как, или можно. Ну, в общем, вот, да, сложно, да, так жить теперь. Вот, и мы собрали, это был очень сложный сезон. Организатором выступил Центр психологии и развития «Первый шаг». Это был самый сложный морально для наших психологов, для экспертов сезон. Потому что и мы отказались от идеи вообще обучать чему-то новому. То есть просто душевную травму. Именно в этом сезоне. Именно в этом сезоне. Потому что ресурса обучать у них как бы нету, да? Обучаться чему-то новому. Поэтому основной упор был на психологическую поддержку. У них были коллективные встречи, тренинги, у них были индивидуальные встречи с психологом. Для психолога этот сезон был сложный, но она справилась. Саида Даутова. Она молодец в этом плане.
Вот. Сейчас идет как раз-таки набор на 6-й сезон Ура, 6-й мамочек сезон. в ресурсе. ну вот, мы как раз же можем осветить, да, и может быть больше еще женщин. Да, смогут завтра у нас последний день Господи. приема Да, мы заявок. все в сторис. Ну, выложим. 7-й тоже будет. Сторис обязательно, да, 7-й будет осенью. И мы ждем заявки, Мгм. мы надеемся, А что 6-й сезон про что, для кого? тоже про мам с детьми с инвалидностью и с ОВЗ. Ага. Мгм. То есть, если раньше мы только с инвалидностью принимали, сейчас мы расширили до ОВЗ. Ну, то есть, особое состояние, но Мгм. не инвалидность. Я просто когда вот, я же пользуюсь этими Мгм. скидками, написано там дети с ОВЗ, я почему-то это приравниваю, ну, типа Мгм. розовая справка. Вот у нас Мгм. у детей-инвалидов розовая справка. Нет, это не розовая справка, Это что-то другое. определенные А. ограничения, да. А у них какой-то документ есть тоже, или как они вот это? Потому что мне почему интересно, потому что, как правило, вот опять же вот в этих, ну вот скидки там детям многодетным и вот детям с ОВЗ именно написано. Мгм. И я всегда думала, что это одно и то же, потому что, ну как бы я говорю, это мы, и вот показываю справку. Да. А если это не то же самое, вот мне поэтому как бы... просто Должна быть справка о том, что у ребенка ограниченные возможности поняла, у них здоровья, тоже не какая-то есть. инвалидность. Мгм. Ясно. Понятно. То есть мы расширили воронку, Да. чтобы Мгм. помочь большему числу. Да, это Мгм. здорово. мам. Здорово. А вот это же как будто бы совпадает очень с государственной политикой в целом. Ну вот про демографию, вот про Да. материнство и так далее. Какая-то поддержка выделяется, ну как вообще, ну заинтересовано, как будто бы должно быть государство в Мгм. таком проекте. Вы чувствуете вот М. поддержку с той М. стороны? Мы работаем над этим. Да? Над этим мы работаем. Нас также поддерживает в этом направлении благотворительный фонд Сбера. Мгм. Вклад в будущее. Они Мгм. вот подключились с прошлого сезона. Тоже очень им благодарны за это. То есть у нас сейчас, получается, плечо такое. Это Мгм. Синецпарк и вклад в будущее. Мгм. Дальше уже будем смотреть. Здорово. А у вас большая команда? То есть вот тех, кто организует? У нас небольшая команда, это примерно 3-4 человека. Мгм. Бессменный как бы организатор проекта — это Юлия Сокольникова, это руководитель социальных проектов благотворительного фонда Синецпарк. Мгм. Я подключаюсь, когда вот мы основные организаторы, и там же так, когда организаторы меняются, они тоже подключаются сами. Мгм. Ну, то есть с разных проектов, ну, то есть с которыми вы Да, еще сотрудничаете это все параллельно. индивидуально, и Мгм. какой вот текущий сезон, такие и организаторы. Сейчас у нас основной организатор — это благотворительный фонд Харасхал. Мгм. Он несет основное бремя как бы организации. Мгм. Сервис под присмотром здесь выступает генеральным партнером, мы предоставляем наших Нет. обученных нянечек. Мгм. Здорово. Это очень классно. Вообще, на самом деле, я вот когда начала, ну, то есть вот в вопрос погружаться и вообще общаться с этими замечательными мамочками, то есть вот это вот всегда, даже там 1,5-2 часа проводишь с ними, это, ну, то есть это очень заинтересованные всегда, очень любопытные к жизни, да, люди, которые хотят еще больше знать, больше делать, но по определенному ряду причин и обстоятельств, которые сложились в их жизни, им как бы вот у них не получается. И тут как бы вот такой вот островок, да, как бы спокойствия того, что да, у тебя все может получиться. Все, хватит, я заплачу сейчас. Вообще, Действительно, мама, это же круто, да. у всех же есть мама, и мамам помогать классно. Любите Да. мам. Да. Такие все просто все заплакали. Это сообщество женщин, которые объединяются. И Мгм. это действительно здорово. Мы сейчас наблюдаем мамочки с разных сезонов, они всегда собираются вместе где-то, там, выезд на природу, в домике, там они собираются, общаются. Классно. То есть это маленькие такие островки. И И они стали как микросемья, да? да, Да, Классно. человеку здорово. нужен человек. Очень сложно уже, когда ты постарше, и когда у тебя нет вот этих вот каких-то социальных институтов, как их называть-то, школа, там, Ну, где ты можешь университет, пообщаться, да, да. где у тебя как-то, естественно, появляются друзья. И потом уже в каком-то возрасте, вот, допустим, нашем после 30, кажется, что уже, ну, невозможно завести друзей. А это тоже такое, ну, это же очень важно, это огромная часть жизни. И вот если даже если хотя бы просто вот это, что там женщины могут друг друга найти, какого-то близкого человека себе, это уже очень круто. да. Не говоря уже про профессию, про Да. то, что отдохнуть от детей. Да, верно, я на 100% согласна. Вообще, в целом, я верю в это все. То есть я верю в женскую солидарность, в женскую взаимовыручку, в поддержку, как еще назвать, да. Я вообще люблю женщин, обожаю. Я обожаю знакомиться, узнавать,
Потому что в нас столько силы, столько ресурса, нужно немножко лишь подтолкнуть, а дальше уже сами. То есть тебе нужно собраться после всего там, что ты пережила, да, и потом мы расправляем крылья, и они уже летят, можно так сказать. Да? Сейчас же тренд такой, да, что если раньше даже вот вспоминая конкурс, даже ну вот я как раз хотела об этом спросить. Да? Как раз, да, я как раз хотела сказать, что мы как-то мягко обошли тему того, что она вообще-то Мисс Якутия 2010. Так мы плавно пошутили и съехали. А на самом деле, да, вот вообще конкурсы красоты, ну вот, это как раз-таки, вот ты ровно это и сказала. Я вот хочу культурное слово подобрать, что вот конкурсы красоты того времени мы возьмем, да, нулевых, это всегда истории про подпиленные каблуки, про какие-то там, извините за выражение, сворованные платья, там, да, переманивание визажистов в день конкурса, кто больше заплатит и так далее. И то есть у меня тоже есть опыт участия, но у меня такой более другой, местечковый, у нас такой конкурс, у нас Мисс Новая Якутия, как бы, и он там про проявленность больше и красоту. Тот был конкретно конкурс красоты, где ты еще уездила же на Мисс Россию. Да, я про это тоже могу рассказать. Да, нам очень интересно. Ну, вот такое мы любим, да. Со слез на другие вайбы переходим. Да, то есть вот как вообще вот там было? Потому что сейчас ты говоришь, я люблю женщин, все хорошо. Как это тебя не травмировали эти конкурсы? Не травмировали ли тебя женщины раньше? Это же путь, все равно. Ты чувствуешь, ты живешь, ты ощущаешь все вот эти вот эмоции разного плана. Плачешь, там, я не знаю, да? И это ты растешь как личность, да? И весь мой опыт это про вообще даже в работе, это про мой рост как человека и также и в карьере. У меня все как-то складывается вот так вот. И что касается, куда-то не туда ушла немножко, ладно, про Мисс Якутию, да? Это был не первый конкурс, и до этого я участвовала в Мисс Виртуальной Якутии, там я стала вице-мисс Виртуальная Якутия. Очень интересный был конкурс. Вообще тогда это было очень хайпово. Да. Это было круто. Это было круто, да. Прям голосовали, смс-ки скидывали. Мисс Виртуальной Якутии так ждали, да. Всех знали. Всех знали. Обсуждали. Да, всех обсуждали по-разному. Я это все прошла. Обсуждали хорошее, плохое, грязное белье, там, я не знаю, какие-то пересуды. Очень-очень много было этого, да. Но мы все понимаем, мы сейчас все осознанные, да, стали? Нет. Мы понимаем, стараемся. Мы понимаем, что если человек как бы говорит плохо, то это не про тебя, это про него. Да. Что это у него внутри? Сейчас мы это уже понимаем. Это тебя не касается, да? И это понимание ко мне пришло тогда, в 2011 году. Потом я поехала на Мисс Россию. Там тоже был очень хороший благотворительный проект, в котором мы участвовали, все участницы, все 50 девушек со всей России. Нет, я бы не сказала, что там подпиленные каблуки, такого я не наблюдала. Мы просто со всех концов развеяли мифы. Страны приехали и общались, очень много общались. Это был очень прекрасный опыт. Я до сих пор вот с девчонками общаюсь. Да, привет, Аня, привет, Наташа. Можно передать привет. Вот, и как бы очень-очень классно. Что касается Мисс Якутии, это был тяжелый конкурс. А почему? Если можно... Потому что все друг про друга знают, какие-то странные интриги тогда были. Да, вот это она должна выиграть. Ну, камон. То есть все знали, что ты выиграешь? Я шучу. Нет, абсолютно нет. Да, то есть там было много чего такого серого. Пересудов было много. Сейчас я смотрю на конкурсы, на ту же Мисс Новую Якутию, и просто диву даюсь, как это все у нас перетрансформировалось, и как это все здорово. Потому что тогда это был, ну вот реально тебя изучали в купальнике, да, как ты выглядишь.
Это был конкурс, кто лучше, какой визажист лучше накрасит, кто сошьет лучшее платье. Вот в этом плане. Только про внешность. Да, там был интеллектуальный конкурс, но там, знаешь, типа пара вопросов, и ты на них отвечаешь. И общих таких очень, Всё. да. не- Да, действительно. А здесь, вот Мисс Новую Якутию я смотрю, это просто, я очень прям восхищена вашей работой. И Сахая тоже, это моя одноклассница, я ее хорошо знаю. И прям, молодцы, вы молодцы. Спасибо. Я, А будет конечно, не ещё знаю. Мисс Новая Будет Якутия? в 27 А вот году. нет желания поучаствовать. А ее не возьмут. Зачем Не возьмут? мне? А ее уже не возьмут, потому что она титулованная. Да, ну Да. там же были... Ее уже можно взять тоже- экспертом, где она А будет девочек можно в поддерживать. жюри? Можно Поддерживать, да. Такие Ой, в вот. жюри я бы поучаствовала с удовольствием. Вот надо Сахай позвонить. Алло, Сахай, у меня тут есть. Да, вариант. Но на самом деле ты права, что вот тоже и даже в тренды в мире видно, Да. что женщины стали ближе к друг другу, то есть что мы уже стали более солидарны друг другу в каких-то выводах, в какой-то поддержке. То есть раньше, например, первые комментаторы негативные были женщины. Да. Сама виновата. Есть. Все. Сейчас мы видим немножко другую тенденцию, когда там, девочка моя, держись, это она наша девочка, давай. То есть мы уже все-таки, правда, начинаем более уважительно друг к другу относиться. Я думаю, что это даже не просто про осознанность, это может быть про, правда, определенного рода трансформацию того, что мы сами поняли, что вот этот негатив никто не хочет уже ругаться. Типа, Да, верно. чё ругаться, давай. вот, Да, дружить. тихое проклятие на понос. Зачем ругаться? Нет, безусловно, наверное, мы не будем говорить, что все такие стали. Кто-то еще практикует, возможно, старые добрые методы вот эти. Но это прям чувствуется. Да, Это но все равно чувствуется. в общем тренде, да. Тем более, как вот сейчас, правда, есть очень много женских сообществ, которые объединяются, которые вместе там женщины, которые там с палками, значит, гуляют на зеленом лугу, женщины, которые в клубах, например, у каких-то блогеров объединяются. Сейчас очень много это популярно стало. Вот у нас Маша Столярчик была, помнишь, она рассказывала, то, что у нее клуб там женский, например. То есть, а у вас тоже, на самом деле, это еще вопрос про то, что женщины проходят общие трудности и делятся, и поддерживают друг друга. Да. То есть мы же как-то, объединяемся в момент, когда нам тяжело. Правильно? То есть, и, возможно, сейчас мы видим, как женщинам тяжело, потому что их мужья сейчас вынуждены, там, может быть в зоне боевых действий, еще где-то. И женщины объединяются, поддерживают друг друга. Моя мама, например, ходит плести сети вместе с моей тетей. Да? Да, она, например, это тоже там сообщество свое, вот этих Да. вот шелкопряды они называются. То есть это же тоже своего рода сообщество. И вот получается, что ты трансформировалась из вот такой, скажем так, общепринятой красавицы, условно, которую оценивают в купальнике, и ты как-то для себя сделала выводы из этого и стала вот уже такой объединяющей личностью, объединяющих женщин, то есть уже не про только внешнее. Как будто но и пережила внутреннее. опыт негативной женской вот этой коммунной и позитивной женской, и выбрала позитивную женскую энергию. Вот лучше и не скажешь. Я вот слушаю, да, наверное, это про меня. Здорово. А сейчас какие у тебя еще планы дальше? Про планы, да? Мгм. Развивать мамочек. Мгм. Вообще у меня карьера вот такая вот, если говорить про карьеру Мгм. именно, или ты про что говоришь? Ну, Вообще в целом по жизни? Да, в целом, конечно, мы, поскольку разговариваем про благотворительные Мгм. проекты, и про них в том числе, но и про тебя как про личность, потому что, например, условно, для кого-то, например, стать там мисс Якутии – это просто цель жизни. Типа, знаешь, вот цель достигнута. А существует еще конкурс «Мисс Да. Якутия»? Да? Вот мисс Новая Якутия сейчас. Ну, «Мисс Новая да, Якутия». а мисс Якутии нет. А женщин в купальниках больше не оценивают. Нет. Нет, Блин, почему? ну это Где-то достижение. оценивают. Мисс Но не в Россия Якутии. же Мисс Россия еще есть. Мы прогрессивные. Тем более ты мама в том числе, Да. у тебя какие-то цели, может быть, задачи, может быть. Прежде всего я мама. Мгм. Прежде всего. Мгм. И потом я еще хочу сказать в тему осознанности, Мгм. да. Я уже чуть меньше года в терапии. Мгм. Я считаю, что это очень важно, Мгм. разбираться с собой, вообще быть в гармонии с собой, Мгм. разобраться со своими травмами. Сейчас очень много того, что очень много винят родителей, да? Мгм. Да? Что вот, из-за тебя, там у меня травмы, да? Нет, я абсолютно не согласна с таким посылом. Я обожаю свою маму, я обожаю своих родителей, я очень люблю. Но
иногда бывает так, что ты скажешь какое-то неправильное слово ребенку, и это отложится так, что девочка вырастет и будет выбирать себе в мужья, не того партнера. И это очень важно с этим разобраться. Я буду говорить об этом всегда. И у меня растет дочь, и это действительно сейчас прям самая главная миссия. У них все равно будут травмы. Они все равно через 30 лет придут к психологу. Да, очень много же сейчас этого, да? И вот как бы не нанести ей там ненароком травму, да, и так своими далее, нравоучениями, своими там каким-то даже неосторожным словом, неосторожным поведением, да, то есть это очень сложно, потому что ты никогда не знаешь, в каком состоянии сейчас в этот момент находится ее психика. Она может быть чуть расстроенная после садика. Ты можешь ей сказать что-то не то, и потом через 30 лет окажется, она что будет это было самое страшное событие в ее жизни. разбираться с этим. Да? А у тебя было что-то похожее? Я как на сеансе психолога задала вопрос сейчас. Если ты готова ответить, может быть, нет. Может, я слишком куда-то залажу. Нет, я не готова ответить. Скажу, что я работаю над собой, и эта работа, она постоянная. Да? То есть это слишком глубоко, это слишком личное. Да? Вот. И это и называется, наверное, осознанность, развитие. Потому что, чтобы ты видел больше, тем более, если ты мама. Тем более, если ты мама и знаешь вот эти все, как это все может подействовать. Да, ну и как будто сильно загоняться тоже не стоит, потому что вот когда молодые вот мамы, у которых первый ребенок, и они пытаются уберечь его от всех травм, а потом ты видишь, как вот он ползет, все прекрасно, и резко раз, и ломается зуб. И как ты могла это предотвратить? Никак. От всего не уберечь. Что-то бывает. Конечно, нет. Надо тоже к себе. Естественно, прежде всего, мама должна заботиться о себе. Прежде всего, она должна быть как бы здорова психически, да, психологически. И тогда она транслирует это и на детей. Да, как будто пример, да, вот собственный пример, как лучший способ воспитания. Ну, честно, я по себе скажу, вот у меня 4 сына, да. Я тоже понимаю, что я хочу давать пример, какая жена будет там, то есть для меня это важно. И я, вот знаете, тоже смотрю, например, что, казалось бы, да, 4 ребенка воспитываются в одинаковых условиях и так далее, но все равно есть же вот эти какие-то человеческие входные данные, и что вот это одинаковая аксиома, ну, то есть ты вот как бы, ну, вроде воспитываешь одинаково, а результат разный. И ты такая, так я не поняла. Верно, да. То есть я всех одинаково. Потому что не все от нас зависит. Да. Ну, но мы стараемся, нужно стараться. У ребенка свой характер. Да. Плюс ты же не всегда одна и та же, ты же все время меняешься. Это тоже интересно. То есть, что детям достается, например, первым детям достается вообще другая. Я тоже говорю, что у Матвея и у Степана абсолютно разные матери. Конечно. Одной было 25, другой 30. Это разные люди. Да, это тоже ощутимо. Да. Я понимаю, что младшему сыну, ну, как бы ни произошло, но в какой-то мере повезло больше, потому что я уже немножко поумнела, я с ним уже чего-то не делаю того, что досталось старшим. И старшие дети, ну вот, конечно, с ними ты по-другому. То есть они уже поняла. Они уже сами видят, что уже поведение поменялось. Я говорю, ну, ребят, вот так. Потому что я изменилась. Они такие, повезло им, их так сильно не ругают. Да, это правда. А вообще, как ты думаешь, вот говоря, например, про твои проекты благотворительные и так далее, есть ли цель, например, масштабировать мамочку в ресурсе, может быть? Или, ну, потому что если ты говорила уже под присмотром, как бы есть такая цель, но пока что там как бы есть свои подводные камни, а вот именно с благотворительным проектом какие мысли? Ну, я знаю, что я это буду продолжать. Я в этом уверена. Вообще, в целом, у меня интересный опыт вообще в целом по работе, по карьере, да, то есть до этого я и телеведущей работала на НВК, и потом привлекала инвестиции в проекты инвестиционные, в агентстве по привлечению инвестиций, потом в технопарке Якутия я работала, тоже там развивала проекты. А потом я с IT перешла в геологоразведку. Вот так. Нам не хватит никакого времени обсудить, как это вообще. Я там руководила документооборотом. Это был
Ну, я думаю, это уникальный опыт. Конечно, это очень Из IT, интересно. да, из мира гипотез, Мгм. ты просто приходишь и видишь, как работают на Земле. Мгм. Это очень интересный, колоссальный опыт. Я проработала там 4 месяца. Мгм. Можно сказать, что я сбежала. Нет, я не сбежала. Но ты никогда не знаешь, что ты найдешь. Я открыта ко всему новому, к новому опыту. Я очень много получила с каждого места работы, с каждого проекта, нужных людей, очень, очень ценных и важных людей в моей жизни. Я получала, там, знакомилась в разные годы в разных организациях. Мгм. И это все социальный капитал. Конечно, Это безусловно. очень важно и ценно. Где бы я ни работала, когда бы я ни работала, да. Мгм. Поэтому сейчас я в таком состоянии, в поиске. Мгм. Это очень интересный этап. То есть я вот делаю мамочек, да, мы с командой, я не одна. Мы развиваем сервис под присмотром. Опять же, я там тоже не одна. Поэтому дальше посмотрим. Мгм. То есть я на таком этапе, что что дальше? Мгм. А я пока не знаю, что дальше. Мгм. Мне нужно еще подумать, Мгм. прикрутить, докрутить, Мгм. потому что идей много, Мгм. инсайтов много каждый раз, когда Мгм. вот даже с каждым сезоном все больше и больше знаний, инсайтов, опыта, вообще экспертности и так далее. Мгм. И поэтому пока не знаю. Мне 36 лет, я не знаю, кем я хочу, когда вырасту, да? Вселенная, удиви, да, вот это вот. Да-да-да. Но Мы открыты. да, но на самом деле, когда вот мы так, вот, например, ты говоришь о том, что я там не знаю, кем я, ну, условно понимаю, что это Мгм. юмор, но при этом перечисляя до этого все там твои какие-то и там карьерные, да, моменты, и проекты, то есть для кого-то весь объем, который ты сделала на сегодняшний день, это будет уже ого-го, как, ну, много. То есть, и я думаю, что с таким капиталом, ну, то есть именно вот социальным, человеческим, экспертным, дальше уже, наверное, уже будет что-то еще более интересное. Я уверена, что как бы чувствую, ты на этом так просто не остановишься. Да, я тоже это чувствую. И Да. когда приходишь в любое помещение, Мгм. там, с целью работать, например, да, Мгм. ты никогда не знаешь, что ты найдешь. Такие мы философы сегодня. Действительно, что Мгм. это важный опыт, который Мгм. ты должна пройти Мгм. и вынести оттуда все уроки. Здорово. Вообще, мне кажется, что это прямо как бы финальная точка, да, Да, звучало очень. так красиво. Возможно, ты хочешь пожелать что-то нашим зрительницам, мамам, которые также смотрят нас, Мгм. вот, и вот камера по центру, ты можешь туда обратиться, либо вот эта камера слева, Так, слева, с вот, твоего вот лева. это, да? Да, с твоего. Мгм. Дорогие женщины, дорогие мужчины, вообще не бойтесь пробовать новое, не бойтесь делать то, во что вы верите, всей душой и сердцем, потому что мы все люди, и каждая цель, она достижима, если, если вы следуете за своим сердцем. Можно так сказать? Ой, как хорошо. Да. Да. Очень хорошо. Немножко запнулась, ну ладно. Но это все Это искренне. жизнь, да. Это да, это звучало, но я верю. Это поток. Это поток, да, потому что резонанс. это очень классно. Спасибо тебе большое, Виолетта, что ты пришла, что ты уделила нам время, рассказала про себя, про свои проекты, потому что я думаю, что о них должны знать еще больше людей, потому что это большое дело и огромный вклад не просто в конкретных мамочек, но это как вот сеть, потом дальше распространиться на их детей, на тех детей, детей, тех детей, и уже мы как вот... В этом наша главная миссия. Да, и это будет чудесно. Поэтому Верно. Мгм. спасибо тебе большое. Я пришла не с пустыми руками, я пришла с миссией. Я хочу вручить тебе, Даша, благодарственное Ой, спасибо письмо большое. от благотворительного фонда Синец Парк Мгм. и от руководителя Центра «Первый шаг». То есть Спасибо это большое. благодарственное письмо за то, что ты участвуешь Браво! каждый сезон в нашем Да. проекте. Мы надеемся на дальнейшее сотрудничество. Обязательно. Поэтому, Мы да. можем даже вместе с Да. тобой приходить. А я что там могу кому рассказать? Нет, ну вообще я хочу тоже призывать людей, которые могут что-то рассказать или могут как-то поучаствовать, Да. или им это откликнулось и есть желание. Мне кажется, это вообще очень крутой проект. Да. Сделать Да. его еще лучше, внести свою лепту. Да. Да, классно. Да, это по силам нам, я думаю. Всем Хорошо. спасибо, друзья. Спасибо. Всем Спасибо. пока-пока-пока-пока. Пока-пока.